И мы едем на L1, на лесопилку 1 я буду возить по LS. Сейчас это работа в паре, ребята. Вот сейчас я вам покажу, как работать в паре. Как же работать в паре? Очень много вопросов у людей, как работать в паре. И сейчас мы все сделаем по-красивому, поработаем в паре. Я вам покажу, как же нужно работать в паре. Милиция стоит. Видите, милиция, те стоят, которые мне помогали. А кто же это был? Это был Джуэта Кол и Дмитрий. Их всего лишь было трое, но там еще было две машины, которые нам помогали. Молодцы, ребята, спасибо им за помощь. Они, ну, это их обязанность, то, что они должны помогать гражданам штата. И они выполняют свою работу. И это хорошо. Главное, чтобы вам нравилось выполнять свою работу. А какая это уже работа, вы вправе выбрать сам и работать, и делать то, что вам нравится. Цены 7.7, ребята. Цены 7.7. Я хочу сказать то, что это последняя цифра. Если цена будет 7.6 в портах, то в паре уже никто возить не будет. Цена максимум сбивается на 200. Если она сбита на 300, то уже никто в паре не возит. Мы подъезжаем на L1. Мы подъезжаем на L1. И я сейчас напишу смс своему напарнику Рокки, то что я на L1. И вы видите, то что цена 600. Я за 600 брать не могу. Я проверяю айдишник Рокки. Я проверяю айдишник 416. Я ему напишу 416. Я на L1. Все четко. 416 написал, ошибочку сделал. Так, я пишу 416. Я на L1. И сделал его ответа, то, что он скажет. Также, видите, еще один приехал человек. Дальнобойщик, тот, который, наверное, тоже с кем-то в паре катает. Ронкин, берем по КД. Он, наверное, взял. И я взял. Да, и я взял за 500. Видите, у него сработал автодоклад. Тракхут называется. Он написал, Рокки Ватсон загрузился на лесопилке 2 за 400. Вы помните, что я вам говорил? Он загрузился за 400, то есть цена сбита на 200. В портах уже цена не может быть 800, она всего лишь 700. И то есть, если он взял за 400, он сдает за 700, он сдает первый. А я взял за 500, я сдаю за 800. Но тот, кто возит по ЛС, я вам сейчас показываю кратчайший путь. Тот, кто возит по ЛС, они зарабатывают больше. Они должны покупать за дороже, например, не за 400, они должны покупать за 500. Даже если цена на складах 500, они все же должны покупать за 500 первыми, а их напарник, который катает по SF, должен покупать за 400. Это такие внегласные правила, те, которые есть. Потому что если вы покупаете за 500, скидка на ваш груз больше. А при возврате, а при сдаче ваша скидка возвращается к вашей зарплате. То есть вам лучше купить дороже, и чем дороже вы покупаете, тем больше ваша скидка, тем больше возвращается к вам зарплате. Чем меньше вы покупаете, тем меньше ваша скидка. Ну, вот мы едем э, на вот мы едем в Ford LS. И сейчас я вам покажу, как будет изменяться цена в порту и, и как работать в паре. Я надеюсь, что вам это как-то помогло и помогает. Вот также дальнобойщик один только что приехал, вы видели? Мы спокойненько едем, никому не мешаем, только тут чуть-чуть нарушили, но этого никто не видел. Это никто не видел, мы спокойненько себе проехали. И мы едем. Кстати, запоминайте этот маршрут, если будете смотреть это видео. Это очень популярный маршрут дальнобойщиков. И также он самый безопасный. Здесь меньше всего происходит аварий. А если меньше аварий происходит, то все зависит лично от вас. Если вы едете через ферму 0, там очень много транспорта, очень много трафика, очень много людей, те, которые ездят и вас врезают, также неадекватных таксистов, читеров, которые администрация следит за них, их убирает с сервера. Но Соло L2 LS. Он пишет Соло LS 900. Да почему?
900 сук пишет. И вы, этот чат общения. Люди общаются, находят себе партнера, напарника, и вот с ними катает. И я приехал в порт, и тут цена действительно 900. В соло сдавай, он пишет. 416. Я написал ему 416. Сдал. То есть я сдал в соло. Вы видите, я сдал в соло. И цена изменилась на 800. И вот он сдал. Этот человек сдал. И цена на 700 упала. И цена упала. То есть он сдал без напарника. Взрывается тачка 416. То есть минус фура с грузом. Ну, бро, бывает, что я могу сделать. 416, но это хорошо, то что мы сравняли цены. Теперь цена 700, мы сдали 2 соло. Получается, тот человек, который купил, он купил в соло, я не могу понять. Или он договаривался уже. Ну, бывает, бро. Бывает, бро. Бывает, бро. Так, в дис давай заходи. Захожу. О, вот захожу. Я сейчас с ним пойду в Дискорд. Сейчас будем с ним. Сейчас буду с ним в Дискорде разговаривать. Го напишу ему, го. Захожу я в Дискорд.